Дмитрий, компания Виксервис Газхальков Представляет газополонное оборудование Ланди Рензо. Установленное на автомобиль Пежо 208 Новый Пежо 208 компании Виксервис Газ И уже с Супер, городской, стильный Экономичный автомобиль Начнем его обзор под капотный час Здесь монтаж, как всегда, проведен на высочайшем уровне, с высочайшим качеством, так что ГБО даже не видно под капотом. Как будто его здесь просто нету. Но при более детальном рассмотрении мы видим, что есть такие редуктор, лапан, ландирензо, ли02. Теперь... Форсунки здесь установлены. Это двигатель 1-2-3 цилиндра. Они установлены с запускным коллектором. Мы, к сожалению, не сможем их увидеть, но сможем увидеть блок. Блок управления. Он установлен вместе штатного блока управления. Непосредственно в одном месте. Подкапотный часть. Peugeot. 1, 2, 208. Новый. Теперь пойдем в багажник. Вот тяжелый маленький автомобиль. Он маленький автомобиль. Но на удивление у него хороший багажник. То есть, смотрите, какой большой объемный багажник. И здесь помещается баллон на 42 литра. То есть баллон на 42 литра. Багажник закрываем. И приезде в дальнюю дорогу, вот в таком чехле от с газ. хотелось бы отметить. Это представитель такого городского стиля. То есть женский автомобиль очень экономичный, очень надежный и очень-очень мало берущий газа. То есть до 8 литров газа в городе с кондиционером можно ложиться. То есть, опять же, это один из тех автомобилей, когда на нем ездит дешевле, чем на маршрутке. Далее посмотрим, как он едет в городе. То есть и оценим его характеристики. Итак, мы на дороге на Peugeot 208. Что можно сказать? Основное преимущество этого автомобиля, самое главное, это его размер. Он очень компактный. Второе, это его двигатель. Он очень экономичный. Посмотрите, средний расход у нас 6,1. Хотя мы едем по городу. Довольно-таки автомобиль мягенький. Приятный в ходу. То есть при расходе в среднем 6,1 бензина мы получим до 8 газа в городе. Это результат просто, я думаю, великолепный. Очень экономно будет ездить, очень хорошо. Я думаю, что наш клиент будет доволен расходом на этом автомобиле. вообще, в принципе, в машинах и очень компактная, удобная машина такая интересная. То есть вроде и маленькая, но при этом мягенькая, хорошенькая, приятная такая, хорошая машинка. Ехать очень хорошо, очень удобно. И, в принципе, комфортно. Я бы сказал. Что еще нужно? Маленький стильный автомобиль Peugeot 208. Новенький, хороший, на гарантии. ГБОЛАНДИ РЕНЗА на гарантии. Клиент довольный, а это главное, потому что для компании ВИПСервис ГАЗ клиент находится на первом месте. Это самый основной, самый первый фундаментальный принцип работы компании вип ГАЗ. Если клиент доволен, значит миссия газа выполнена. Здесь роботизированная трансмиссия, что тоже дает свои экономические результаты за счет того, что нет потери на гидротрансформатор, если бы автомат. И поэтому мы получаем такие великолепные показатели по расходу топлива. За счет маленького экономичного двигателя, небольшого автомобиля, экономичного, легенького автомобиля. Вот, и роботизированные коробки Маленький, стильный, красивый автомобиль От компании Peugeot С газобаллонным оборудованием От официального дилера Landerenza Компании Psyrus Gas Харьков Всем спасибо